Сейчас в Мелитопольском регионе официально зарегистрировано более трех тысяч временных переселенцев. С момента активизации военных действий на востоке нашей страны потоки нагородных людей после относительного периода затишья вновь резко возрос. У нас переселенцев зарегистрировано очень много. Сейчас, наверное, это уже пятая волна, как я считаю. Поехало очень много людей. Вчера 25, сегодня я пришла сюда уже 17 человек зарегистрировано люди едут из Дебальцева. Почему-то Мариуполь к нам не заехал, а вот из Дебальцева люди едут бесконечно. Все, которые регистрируются, из Дебальцева. Вот я только сегодня пришла из штаба. Сидит молодая женщина. Она мальчик берет детей. Сегодня регистрировалась. И говорит, а у вас есть психолог? Моим детям, очень старшим детям, очень нужен психолог. Они очень напуганы и психолог, как и юрист, и педагог уже в этом месяце начнут свою деятельность при штабе по работе с переселенцами в специальном семейном центре. Их услуги будут бесплатными. А с сегодняшнего дня жители Луганской и Донецкой областей получили возможность общаться со своими родственниками, которые проживают в других населенных пунктах Украины и зарубежных стран. Для этого из городского бюджета были выделены средства на приобретение двух ноутбуков и мобильного телефона, которые находятся в библиотеке имени Лермонтова. количество пользователей. Эти люди были из Луганска и Донецкой областей. Также мы обратили внимание на то, какие запросы они в основном бы нам оставляли. Что им нужно? Это было не просто поиск информации, не просто им нужно было что-то найти в интернете. Большинству людей нужно было найти своих родных, близких друзей, пообщаться с ними. Просили дать возможность пообщаться по скайпу. И таким образом у нас возникла идея создания контактного центра. Планируется, что этот центр будет существовать в течение двух месяцев. Однако, если это будет необходимо, его работу продлят. Вы знаете, когда проходят эти мероприятия, вот только тогда понимаешь, что мы вот единая страна, что-то не просто плакаты написано, а единая Украина, что это такое. Вот когда это мы чувствуем на себе, мы вот как-то понимаем, что мы единая страна, единая страна нельзя победить, нельзя уничтожить. Вообще просто никак. Дом было все. квартиры, все было. И поэтому да, спасибо большое. Очень благодарна, потому что не бросаете, что у вас это все организовано. И люди хорошие. По словам Натальи Жадан, некоторые из переселенцев, особенно многодетные матери, уже говорят, что хотели бы остаться в Мелитополе на постоянное жительство.